Что там ёбнуло сейчас? Слышал? Да. О, что это за хуйня такая горит? Это что это? Что за хуйня так горит? Баллончик, Какой баллончик? который внизу. Чего? Баллончик загорелся. Из-за чего баллончик? Ну твой этот. Пена? Да. Ну, пена так горит хорошо. Ты понял, о чем думать должен сказать? Добыл это? Вино это мое на кухне осталось. Да? Вино на кухне в энергетическом баллоне. А сейчас бы винца выпить. Находится такая химия, только так можно сидеть, вот так вот нормально. Только 3 минуты, ладно, все, хорошо, стоп.